Мне изначально в разведку не брали, потому что капитан там у нас был один, командир разведки, он говорит, ПКшник не нужен в разведке. Мы уходили на окраины Иловайска, там разведали, ну, правосеки разведали этот блокпост, мы вывели, откорректировали грады. Это такая сейчас интересная ситуация получилась. Мы два раза лупанули, лупанули грады по ним, а старшая группа говорит, давай, у них получается лагерь в зеленке стоит, ну, оттуда ответка пошла, стрелкотня, ну, они пытались найти корректировщика и ну, выявили свои огневые позиции. Ну и было понятно, что основная масса все-таки их, их сидит, э, сидит в зеленке, а мы лупанули по самому опорнику. И третий раз говорит, давай еще третий разочек, дал корректировку, лупаните третий разочек по зеленке. Она говорит, все, у вас лимит исчерпан на сегодня, доплачивать будете. <доплачивать> ну, типа в таком манере. А потом, когда мы пошли штурмом уже на этот блокпост, там сведенное подразделение было Сороковка, 17-я техника и 3-й пол спецназа. И как раз этой зеленки по нам она у нас была. Ну, грубо говоря, мы заходили в лоб э, на опорник, она у нас была с правого фланга. И то есть она нам фланг лупила, и, соответственно, в принципе, майор Кардобнев оттуда ему где-то и прилетела. Я изначально шел в бой, я, в принципе, знал, на что иду. И в подразделении я ПКшник, то есть у меня основная огневая мощь, то есть это процентов 60%. Да, мне не было просто когда думать. Там, страшно, не страшно, допустим. Пацанов прижали огнем к Бэхе, ну, на землю, к земле прижали мне приш... у БРДМки переклинило оба пулемета. Мне пришлось вылезти на БРДМку, чтобы ну, отдавать ответку, чтобы ну, пацаны могли чуть-чуть голову поднять. Ну, не было когда думать там не про страх. Потом, когда уже на базу приезжали, перебирал там ситуацию. <кх> То, да, ангел-хранитель у нас хороший был, везло. Везло, очень сильно везло. 13 августа был штурм э, Грабского. Мы выбили Грабского заново, оставили 40-01. Он укрепился в селе, потом зачистили село, и мы смогли проводить колонны. Э, первая колонна наша, ну не колонна, мы три разведчика наши шарики прорвали. Ну, взяли немного быка, потому что была вероятность того, что нас встретят, и мы можем не доехать. Взяли так по мелочи, никто туда еще туда ехать не хотел, даже сам Хамчак нам запрещал заездить, там боя, ну, бой вы не пройдете, но говорю, там наши пацаны, надо вести быка, надо вести поесть, что-то лишние вещи, потому что холодно, пацаны в футболках и в брониках заняли позиции. Ну, короче, мы прорвались на 40.03, доехали с горем, опять же, повезло, наши шарики развезли там чуть быка, помогли, ну и, в принципе, Поняли, Основную вещь — то, что можно колонны вести. Вторая колонна уже пошла с, с бензовозом, с, с больше БК, больше больше продовольствия, масла для танков, топлива, колесник же тогда тоже ездил. Мы же проехали на 4003, я свой пулемет отдал на 4003, и до 20 там когда по-моему, первые водные уже начали по походить проходить, ну, что приходится, придется бросать. Комбат нам давал команды, ну, что все, отходите, потому что будет окружение. А потом уже, да, поступил официальный приказ от Хамчака, то есть мы должны были 2, вечером 27-го, по-моему, выходить, или 2, вечером 28-го, оно так вот с день на день перелаживалось, потом все-таки решилось на 4 утра. Поступает приказ на выход. Мы собираемся там этими колоннами, на 39.06 наша колонна группируется, мы выходим, и по ходу колонны постоянно у нас были эти стычки с противником. Ну, был приказ не, не отвечать, не отвечать. Наши бэхи все шли с поднятыми пушками, танки тоже не отвечали, и уже… Ну, то есть мы отстреливались так, э, при прямом контакте, то есть, если ты видишь противника, тогда стреляли. Э, ну, и то, стрелкотни, то есть пушки, танк, ну, бэхи, танки не участвовали. Потом при подходе на при подходе к Новой Не, не, к Новой Катировке, я не помню населенный пункт, при подходе к населенному пункту э, нас Беха встретила огнем. То есть короткий короткая очередь была. Сначала ПКТ пристрелилась, а потом пушка влупила. А первая в колонии шла таблетка разведки. Это, ну, скорее всего, это 51-я бригада была собственным огнем. Она по таблетке влупила по нашей и погиб Андрюха Шаянчик. Он на себя все принял тогда. В принципе, ничего и понять не успели, потому что ну, ну, там буквально в минуту-две все сложилось пару коротких очередей по КТ, пушка влупила и все, и Андрюха все принял. Пацаны высыпались, мы, соответственно, тоже высыпались, потом уже вывесили флаг, и, ну, то есть связи с ними не было, вывесили по, под огнем, ну, такой огонь, огонь не сильно плотный был, стрелка дня, и то вяленькая. Парнишка на танк выскочил, вы, вывесил флаг, и мы пошли дальше. Мы дошли до Новой Катериновки, и когда спуск уже был, там такой, э, два таких небольших возвышенности вдоль дороги, мы спускались в Новой Катериновки, и нас там встретили с трех сторон уже плотным огнем. Там и птуры уже, и бехи полопались. Задняя беха отошла. Танчики перекрыли, маневрами перекрыли, ну, прикрыли нас от огня, заблокировали дорогу, то есть, чтобы ну, прикрыть от огня противника. И мы под этим, под этим прикрытием отошли, забрали танки, танкисты, потом к нам присоединились, и мы отошли метров 400 в лесополосу. То есть это был хаос, плюс э, Андрюхина смерть, он как старший группы был у нас, и привыкли все, как бы, ну, то есть есть приказы, да, есть, ну, знали, что делать, он как-то ориентировался. А тут попали в такую ситуацию, в которой мы никогда не были. Мы с боем отошли вот эту вот в зеленку метров 400 и собрали там по ходу всех, кого можно было. По пути мы еще раненых собирали, там, кто мог идти. Собрали, отошли в зеленку, перегруппировались и давай же привязываться к местности и выходить. Группа начинает продвигаться дальше, Олег, он, ну, у него, короче, ну, он идти, он еле ходит, он из, из всех раненых, что с нами были, он такой самый, болен, самый тяжелый был, потому что он замедлял передвижение группы. Ну и так получилось, что я, как бы, ну, никто не, никто не брал на себя команду, они, как бы, ну, я шел первый в этой в колонии по одному мы когда шли леса полосой, я грубо говоря вел группу и какие-то решения принимал. Потом кто-то там решил принять решение самостоятельно. Они, ну, группа, бан, наша группа потом, то есть у нас было человек 50-60. И группа потихонечку, хвост где-то отпал, они решили по-другому идти. И, ну, то есть, когда мы вот эта колонна по одному шли, мы дошли до речки, уткнулись в речку, и уже тогда понятно стало, где мы примерно находимся. Влупил по нам град, и тогда я понимаю, ну я принял решение, что я я, раненого заб... я говорю, Олег, давай, ты раненый, ты ну, ты еле идешь, говорю, ты замедляешь группу, пацаны говорю, идут э, влево, ну то есть дальше идут куда мы примерно предполагаем, а я говорю пойду с тобой, говорю, ну попадем в плен вместе, говорю, шли служить вместе, говорю, ну что будет, то что, ну, что будет, то будет, говорю, идем вместе, я говорю, я тебе помогу, и группа будет мобильной мы нашли этот, э, приотбанковский этот, э, дне один фольцик разбитый, залезли там, нос, под носом у противника, грубо говоря, залезли, я за, забрал рюкзак, там были медикаменты, одежда я его перевязал, и тогда уже ну, стало понятно, что мы прорвемся, идти можно. То есть он наоборот поддерживал, ну, говорил о том, что мы ну, давай не сдаваться, он там еще пошутил, там где-то фотоаппарат валялся, говорит, пошли за фотоаппаратом вернемся, там еще что-то. Он наоборот меня морально поддерживал, потому что меня вот выбила с, с колеи смерть Андрюхи. Я как-то вообще так слегка потерялся, не знал сначала, что делать. А потом он меня, ну я когда его перемотал, уже понял, что не, не все так смертельно, начали, начали принимать правильное решение. И между сисек, между противников прошли... Ну, я, как говорится, год спустя, я до сих пор не, не понимаю мирное население наше, это основная масса, э которая считает, что мы шли воевать за медали, за помородерствовать, там деньги какие-то заработать. Я непосредственно шел за территориальную целостность Украины, потому что ну, когда сдали Крым без единого выстрела, я хоть и человек не военный, но там срочку служил, я понимал, что это, ну, это ненормально. То есть, это, грубо говоря, к тебе на кухню придет какой-то там чечен и скажет. Ну, не чечен, а чечен, чеченцы так не любят, чтобы про них говорили, как их. Кадыровцы. Кадыровец какой-то придет к тебе и скажет: Слышь, ты, короче, у тебя трехкомнатная квартира, я у тебя кухню забираю, все, ты живешь. Вот так, так вот. Там было боевое братство. То есть, ну, Здесь, здесь я приехал, женился, как появилась семья. Семья, конечно, первая. Сейчас семья. Я просто еще и здоровье потерял, так неплохо. И я не могу сейчас продолжать дальше служить. И сейчас у меня вот основная, основное мое мирозрение поменялось в том, что мой выбор сейчас зависит от, от здоровья. То есть сейчас здоровье влияет на мой выбор. Но раньше такого не было. Ранение, в принципе, оно как бы у всех есть, оно не особо, у меня еще внутренние органы там подсдали неплохо. Спина, потому что вес. Я самый вроде и маленький в группе был, а основная тяжесть, ну, это около килограмм сорока, наверное, приходилось на себе таскать. Это БК, пулемет, броник там, плюс дополнительный БК, пятерки, пытался взять гранат там штук 10. И оно вот так вот все получалось, килограмм сорок. Вот это в основном мировоззрение поменялось. И я же говорю, на гражданке очень тяжело. При, вот, я не понимаю мирных. Я человек просто сам по себе не конфликтный. Я, я спокойный, как в двери, меня пацаны за все боевые ни разу не видели. Ну там, злым вы, ну, как, там, я вышел с равновесия, там, или я не знаю, какой-то такой холодный расчет постоянный. Здесь, в принципе, то же самое. Даже когда, ну иногда бывает, конечно, но редко. Когда сталкиваешься с какой-то конфликтной ситуацией, то пытаешься как-то от нее уйти, потому что ну, я, я могу просто быть чуть другим, а за других, как говорится, я не отвечаю. И я до сих пор к гражданке не привык. Я понял, на что, ну, на что я способен, и на чего там я стою, в каких условиях я могу выжить или не выжить. Это может быть, да, но к гражданке оно неприменимо. Сильнее, сильнее, с одной стороны, стал, но, опять же, сильнее духом и морально, слабее физически. То есть, ну, физически в смысле здоровье подорвал. А без здоровья, оно ну, сейчас, допустим, даже в то же спецназ, чтобы пойти, мне нужно сдать физо и тому подобное. А, в принципе, физо я сдам, но у меня три статьи по этому несоответствию, и все, и меня не берут. Так что, ну, оно как бы не имеет смысла все это. Все, что я там приобрел на гражданке, никакого смысла для этого нет. Но единственное, выполнил долг, как смог. Для батальона, для пацанов, там люди говорят, кому-то жизнь спас, там не один говорит. Даже тут же Гламур выступал, он говорит, что ему жизнь спас. Ну, я как-то на это не акцентирую внимание просто старался как-то действовать по ситуации, сделать для батальона и для пацанов там, ну, что, что смог, короче, как смог. Много кто говорит спасибо, ну не знаю, ну я по крайней мере сплю со спокойной душой, я не знаю, что, ну я знаю, что там ничего такого не сделал плохого, за что мне может болеть душа. Единственное, вот, болит душа только за, там, за погибших, до сих пор я не могу смотреть в глаза, ну этим родственникам, разговаривать с ними. Погибших сейчас у меня еще до сих пор два пацана в плену еще есть Силовайска после Силовайска. Они уже считаются пропавшими без вести, потому что ну после я не знаю, когда там последние новости о них были. И это все прискорбно. Да человек такая скотина, она ко всему привыкает. Очень себя так некомфортно чувствуешь, когда артобстрел идет. То есть это ну, ситуация, от которой, ну, в которой ты вообще ничем не, на которую ты ничем не влияешь. Стрелка дня там на штурм, допустим, бегали в полный рост, 10 часов контакт такой довольно близкий был и нормально, как бы. Там еще что-то от тебя зависит от твоих каких-то навыков, от твоей какой-то сноровки там или внимания или твоей же пары группы. К этому да привыкаешь. С одной стороны это плохо, с другой стороны, в принципе, по дрому никак на войне. Да, конечно, моя война. Это война любого гражданина Украины, потому что эта война идет за независимость Украины и за целостность Украины также. Вот почему я не могу с мирным населением находиться в городе, допустим, даже просто общаться в основном работа, вот, работ, работа с ними. Ну, у людей нет понятия, ну, как бы, вот, дебильное название АТО. Это война за страну, за независимость. То есть, ну, здесь город работает и существует благодаря тому, что есть какой-то фронт боевых действий, который не пускает сюда противник. Я насмотрелся того, что там происходит. Нам в ноги падали, просили мирные, чтобы мы не уходили, не бросали их, потому что, ну, возвращается анархия, возвращается беспредел. Чтобы они там рассказывали, как у них хорошо. Ну, может, сейчас чуть-чуть поутихло, наладилось. Но, опять же, мирная жизнь есть мирная жизнь, когда вот там есть какое-то, какое-никакое, но ну, правительство. Я не скажу, что оно хорошее, но какое-никакое оно есть, и какая-то стабильность есть, как ни крути, город работает, город там по-своему идет процесс, а там этого всего нет. Нет, ну, тяжело там. Некоторых населенных пунктов вообще уже нету. И люди этого не понимают. Я, знаешь, даже иногда хочу, даже чтобы по тому Кривому Рогу разочек лупанул тот же град, как по Мариуполю, чтобы здесь люди пришли в себя. Не для того, что я не хочу там жертв ну, среди мирного населения. Просто, чтобы народ и Украина быстрее расчехлялась, ну, что происходит эта война. Это никакой не АТО. то проводят СБУшники, менты, которые в свое время сдали все нахрен.